С вами Никита, и сегодня я вам скажу про Minecraft 1.2.10. Ну так, я сейчас покажу здесь. Тут у нас закончилось. Давайте вот зажигаем наш кармин. Красный факел, камень, стол, липкий поршень, рычаг, сетка, раздачи, рыбацкий камень. Спочатку камень и тут прокапываем он на 3 куба. И тут ставим поршень и раздачи. И потом вот это все закрываем. Ставим его подсвечиваем. И все обстроим. Потом тут тоже сколько можно строить. Себе располагаю. У нас будет стоять рычаг. Ну, можно это сделать, а вот я поставлю тут сколько ставлю камни. Ставим на раздачах. Мы на раздачах не можем поставить ростом, значит ставлю на камень. Нажимаем, и у нас прям прокапываем камень один раз. Ставлю на redstone. И мы снова можем поставить красный факел на раздачах, значит через ночным факелом на ставим стелька. Вот и запихаем. И запихаем в огненные шары. И ставим. Ну, сколько хочется, я 3 раза по 64 ставлю. Ну, вот так. Случайно. И наш камень готов. Всем с вами был Никита.